Здорово, Игорь. Помнишь, я тебе говорил, со стуком искали, блядь, проблему в моторе. Гидронатяжители поменяли, масло поменяли. Нихуя ничего не нашли. Вот сегодня решили разобрать. Все тут добрались, короче, до низа. Вот, смотри. Видишь? А при повышении оборотов она, соответственно, ну, цепью натягивается и не стучит. А сейчас, ну, на холостом ходу она вот так вот по звенькованию нахуй делает, получается. Видишь? Либо, блядь, колено просаженное у нас, либо шпонка там по пизде пошла, либо вот этот материал сыромятина ебаная. Сейчас снимем, будем промерять.